Скажи, куда приехали? Не доезжая до звонецкого хутора. А зачем мы сюда приехали? Показать нашим дорогим фермерам, как Аверсагра может помочь оптимизировать производство, помочь оптимизировать расходы на время, солярку, имея технику от Аверсагра. Уменьшить себестоимость продукции увеличить чистую прибыль в господарстве. Какую технику снимать будем? Снимать мы будем Нью-Холланд, красная дисковая барана и наш каточек навесной. Я не рассмотрел, что там за дисковая барана. Пока что. А что за каточек? Шестиметровый? Да, 6,3 на передней навеске. всем привет это с вами снова команда компании версагра давайте быстрее посмотрим вот что мы продали в это хозяйство просто вот то что мы пытаемся нести в массы э, этот тренд конечно похвати, подхватили из-за бугра так сказать с Европы вот как можно уменьшить затраты на производстве по бензину, по времени, по амортизации техники э -э наша навесочка передняя на трактор, каточек на переднюю навеску и пожалуйста экономите время, солярку, делайте несколько операций за один проход. В данном случае тут барана на задней навеске можно поцепить сеялку. И вуаля, пожалуйста, смотрите, а так можно было? Да, можно. Крутые катки и уникальные от компании Версагра С верным расположением ножей. Есть водоналивной, как на видео, есть каркасный. На переднюю навеску складывается, кстати, под габарит. Вот если второй поднять, складывается под габарит. Готовьтесь к сезону заранее. У нас обычно есть ажиотаж спрос на рубящие катки, потому что такие как мы момент съемки видео это 2021 год, на этот год никто еще не делает такие катки. Можно поцепить как на переднюю, так и на заднюю навесочку. Не надо только не забывать барабаны разворачивать. Такой каточек уже под 120-130 сил на переднюю навеску можно, в принципе, довольно хорошо использовать в паре с сеялкой, допустим. А у кого мощности чуть меньше, мы делаем еще 5,5 метров катки или же 3-2 метра двухрядный. Вот после него сеяться уже можно 100%. Он настолько хорошо мульчирует двумя барабанами. Можно уже не проходиться бараной а сразу сеется. Если позволяет селка. 6,3 вес в районе 2 тонн. 5,3 чуть меньше. 3,2 тонна 300. Но он двухрядный. Много путают шахматный порядок от веерного. Смотрите, как тут круто. Кстати, на водоналивном круче оно в... Круче видно, что такое шахматный. Это когда, как в шахматной доске, напротив каждого ножа должен быть следующий. То есть это было бы вот нож, и вот здесь нож. Но тут его нету. И вот этот выше находится на оси, чем вот этот. Просто он закрученный, как шнек. Смотрите. Вот за счет этого. Они на порядок лучше, чем многие другие в этом классе по диаметру барабана. За счет этого нож стоит, э, б... за счет этого барабан стоит на одном ноже. Весь вес барабана перекладывается на один нож. Следующие ножи либо только начинают заходить в землю, либо уже выходят. И это же дает ему плавность хода за счет чего будут меньше вибрация на трактор, не так разбалливается навеска. Это я сейчас не только про навесные, а и прицепные. И дольше живут подшипники. А еще чем крутые какие-то Аверсары, смотрите. И вот так он будет крутиться долго. Диаметр барабана конкретно здесь 550. Сейчас посмотрите, как они работают, как можно оптимизировать производство. Вот, кстати, складывается, раскладывается. Экономить время, деньги. А это сейчас очень важно, когда особенно сроки поджимают. Покажем вам результат работы. А вы звоните нам заранее. Узнавайте, что по ценам, что есть в наличии, что под заказ. Еще до начала сезона. Потому что, как показала практика, 2021 года рубящие катки начинают уже э, покупать с мая месяца. С мая, сначала где-то. Сегодня 13 октября 2021 года. На сегодняшний день, до этого периода, было много ситуаций, когда люди звонят им очень надо по наличию каток. Не могут нигде найти каток, поэтому это видео выйдет раньше сезона. Мы напоминаем, как было в этом году. Если у вас есть возможность, то, конечно, звоните, бронируйте катки. о происходящем на поле в районе. Работают два наших каточка. Да, и тут короче работал третий неизвестного происхождения не устал. прицепной. Немножко устал, поотрывались подшипники. Уехал лечиться. Работал полтора часа и подшипники накрылись, вылетали все корпуса. Но наши два каточка работают. И работали без проблем. Благодаря правильной балансировке, расположению ножей и подшипникам, смотрите, как он вращается просто. Кстати, вот вроде как после работы этой катка сзади идет э, дисковая барана, которая обрабатывает почву. Но все равно на почве видно следы работы э, рубящего катка. Ножи в землю заходят до 5 сантиметров. Так как тут катки водоналивные, э, там где забивается, естественно, меньше заходит. Ну вот, вот такое вот состояние почвы. Мы имеем. Барана, конечно, грузочку кидает. Ну, может это приемлемо. И как порубал каток. Ну, в труху. Вот. Объективно, конечно, тут судить нельзя, как порубал, потому что сзади еще двухрядная дисковая барана. Но тем не менее, вот про акции сантиметров по 10. Вот оставил после себя. Много кто спрашивает о том, что э, как он будет себя чувствовать на передней навеске. Он же ж тяжелый, будет его рвать. Вы видите на своих глазах, каток работает, ему дают скорость. С навеской абсолютно ничего не происходит. Вот посними тут. Ни грамма, нигде ничего не шевельнулось, не погнуло, пожалуйста. <coughs> Каток сюда э, фермер выбрал. Вот она. Вот второй. Вот второй просто. Каток сюда выбрали водоналивной. Можно также каркасный. Блин, просто огонь кадры. Спасибо. Наша компания одна, наверное, в Украине или может одна из немногих, кто делает катки каркасного типа. Вот это водоналивной каток. У всех есть свои плюсы и минусы. Водоналивной плюс – это то, что его можно утяжелить отработкой, водой. И минус – это вот это. С каркасным у вас такого никогда не будет. Вот набивается грязь, она прям дубовая. Ее только ломом выбивать. Вот, зацени. Вот это минус водоналивных. И как он теперь вот тут будет рубать? Поэтому наша компания делает каркасные катки. Кому интересно, по ссылке в описании можно пойти посмотреть или полазить. У нас на канале есть много видео, как работают наши каркасные катки. Вот такой темы на каркасных катках не будет. Мы, конечно, любим вести себя скромно, Лишний раз не выпендриваться, но я уже не могу сдерживаться. И, наверное, все-таки скажу с полной уверенностью, что э, наша компания Versagre, наверное, является э, бесспорным лидером в производстве сельхозтехники в Украине по многим направлениям. Помимо ротационных шлейфовых барон, э, рубящие катки, очистители ряда. А что рубящие катки? Потому что вот уже несколько лет мы доказали многим людям, кто вот выбирал нас в качестве поставщика именно там этой техники, что верное расположение себя зарекомендовало как в лучшую сторону, в лучшую сторону, как в эффекте рубящем, так в так и в долговечности подшипников. Плюс это больше скорость работы за счет плавности хода. Но да, стоит реально отметить четкую балансировку нашими специалистами, потому что это отчетно видно, когда поднимается каток, насколько легко и быстро вращаются барабаны. Очень круто на самом деле. Ножи и стали 45. Проходят дополнительную термообработку на рабочей части э -э ножа. полностью нож калить нельзя. Много, кстати, ребят спрашивают, двухсторонний ли у нас, э, двухсторонняя ли у нас заточка или нет. Двухсторонняя, это сугубо мое личное мнение, это не мнение всей компании Аверсагра, я не уверен, но мне так кажется, что ножи с двухсторонней заточкой либо не закалять, либо если закалить, они будут хрупкие. Поэтому мы пришли к тому, что лучше пускай это будет односторонняя э заточка. Они, само, кстати, самозатачивающиеся. Тут правильная термообработка, чтобы повысить ресурс ножа. Лучше тут будет одна заточка, но ходить они будут у вас гораздо дольше. Кто думает между... Часто спрашивают, кстати, какой лучше, каркасный или водоналивной. И тот и тот хороший, просто э, для каких целей вам нужен э, данный каток? Если у вас твердая почва сложности с почвой и вам важно утяжелять э, рубящий каток, и вы не работаете по мокрому, по сырому, вас не смущает то, что он может забиться, вас не смущает то, что он может забиваться пожневными остатками, стеблем, кукурузы особенно, то водоналивной в принципе для вас подходит. Если вам важна интенсивность работы, это сел и поехал, мелкий дождь, пожалуйста, рано утром во время росы, пожалуйста, вообще вот просто чтобы над этим не париться, над э, налипанием и забиванием, то это каркасный. водоналивной можно утяжелять отработкой водой там, вот. Каркасный нужно э, утяжелять только утяжелителями на стремянках, вот. Плюсами еще к каркасному можно добавить, что там барабан сделан посекционно и он полностью ремонтно пригодный. ремонтопригоден Я лично на своем опыте не встречал, но я слышал о том, что говорят часто, что бывает, разбивают барабан или что-то еще, и приходится менять барабаны, покупать полностью новые. И это бывает накладно. Да, там барабан в районе 30-40 тысяч, там, а то и больше, смотря какой диаметр, какие подшипники там стоят. Э, то каркасный можно ремонтировать посекционно, не покупая весь барабан. Э, много также э, спрашивают, за какое расположение ножей э, лучше. Прямой нож, шахматный. М -м я... Не могу сказать, какой из них лучше, потому что знаю, и мы знаем, мы раньше делали шахматный порядок, сейчас делаем веерное, что веерное самое лучшее. Почему? Понятно, что с одной стороны, вот вы там смотрите нас по другую сторону экрана, кто там еще может с нами не знаком, или у кого просто нет нашей техники, рубящего катка нет нашего, то можете говорить, вот каждый хвалит там свое. Но у нас есть железобетонные аргументы. Это срок жизни подшипника, плавность хода. Вот на э, дисковый вот, э, трактор, каток и дисковая барана скорость работы 17 километров в час. Прицепи его назад, ну условно, любой наш каток, если трактор может дать 19, он будет работать 19. Он будет выхаживать эту скорость и э, будет идти плавно. Потому что плавающая рама на прицепных катылочках и на трехметровом самоцентрирующийся подшипник самоцентрирующийся подшипник благодаря которому все неровности рама будет чуть играть с конструкцией а барабаны будут всегда находиться у вас на земле вот кстати приехал трактор и привез посевной комплекс Хорш. Ребята за сегодня порубали, продисковали, сейчас посеятся. И это не надо гонять трактор три раза, а два только. И... Можно и один, если селка позволяет без дисковки заходить, пожалуйста. Но тут уже я не агроном, а это у нас Хорш Пронта. Кстати, на нее мы делаем... Завод не придумал, а мы разработали и испытали, и уже э, продали э, очистители ряда на эту сейлку. Вот. Можно поставить нашу, потому что смотри на нее. А, и, кстати, мы делаем же... Там ну, много кто может знает, может не знает, делаем опорные прикатывающие колеса на сейлке. Я уже снимал когда-то на Хоршпронта. Вот прям труха была вот здесь на резиновых. Сюда можно поставить просто чикен трекеры и будет просто гораздо дольше работать, лучше мульчировать и оборудовать такой пассивной комплекс легко очистителями ряда. По поводу очистителей ряда, извините, видео может не про это, но скажу важный момент. Не покупайте очистители ряда, у кого попало на сейлки, особенно на те, которые завод производитель не придумал очистителей ряда. Потому что наш опыт Показал, но я вам не, не могу, конечно, наверное, при всех на видео сказать, с какого раза у нас получилось сделать на хоршпронта. Вот. Потому что сам точную э, цифру не знаю, сколько нам пришлось ездить, переделать конструкцию и прочее. Потому что это не так просто. Поэтому по поводу очистителей ряда, всегда выбирайте проверенных производителей либо оригинальные. Ставьте лайки. Не нам, так вот фермеру, который вот э, пришел к тому, что вот так можно улучшить, ускорить работу в поле э, крутым механизатором, которые для нас очень круто э, позировали, можно так это назвать. Э, огромное вам спасибо за просмотр. Выбирайте компанию Версагра, Мы вас никогда не подведем, потому что мы э, стараемся э, не только в планах коммерции а стараемся помочь вам сделать технику проще, надежнее. Много берем нестандартных заказов только для того, чтобы удовлетворить ваши потребности, закрыть ваши основные боли какие-то. Вот как-то вот так вот. Всем пока, до новых встреч. Заказывайте рубящие каточки.